В общем, я со своими друзьями в Приднестровской Молдавской Республике сделал костер без спичек, без ничего, просто. Покажи меня. Кирпичи. Это та дебилка, короче. Да, кирпичи. Вот, как видите, вот кирпичи, не видно их. И из этого получился огонь. Мы туда добавляли бумагу, Да. дрова, ну как Как древишки, повелось. маленькие ветки. И все. И вот костер. А вот мои друзья. Я, Леха, Та дебилка. Соня Ладно, просто. и Ваня. От Бога. Ну, можно сказать, да.